Всех приветствую, вы на канале Мутный. Кто кушает, всем приятного аппетита. Ну а мы сегодня будем снимать двигатель с автомобиля. Пытаться хотя бы раскрутить. Но есть некоторые нюансы, которые нужно нам устранить. Это, во-первых, очистить ворота у гаража. Во-вторых, хотя бы прибраться в гараже. Ну а потом уже начнем снимать двигатель. Погнали! Вот так вот тут выглядит место возле гаража. Снега полно, ворота не открываются. Будем чистить. Короче, решено было снять стартер с донорской машины и установить туда. А потом уже пригнать к этой машине и перекинуть двигатель. Вот такие пока планы. Сейчас пока что начну откручивать стартер. Посмотрю, тут почищу все. Сейчас я все покажу и расскажу. Нужен ключик. Ну сколько там на 13, наверное. Или на 14, ладно. Сейчас пойдем и посмотрим. Так. Ну, 13 точно. 13. Вон там находится стартер. Я буду пробовать его откручивать. Ладно, включусь уже, как чего-нибудь добьюсь. Так, друзья. В общем, вытащу кое-как. Ой, еще только снял. Ой, какой он грязный. Интересно, напишите, он редукторный или нет? Или какой он? Ну, вроде. Но он работал. ВАЗ-2101, значит, двигатель. Потому что я тоже не знаю. Прокладки разные говорят. Но тоже надо будет. Этот мотор переберу и поставлю на тот белый автомобиль.
потому что тот двигатель убитый. Я еще пока что соберу его, тот. Как соберу, он собранный, просто там стартеру капец. Сейчас вот этот почистим. Вот этот сейчас стартер почистим, и уже будет видно более-менее окошко скачет. Так, ну ладно. Сейчас, значит, щетку найдем. Обчистим его. Кстати, прибрался в гараже немножко. Туда жигулевские запчасти подкидывал. Осталось только щетку найти. Блин, щетку у меня, наверное, там. Щетку у меня, наверное, там. Но тут, наверное, ее нету. Там это в машине. В белой. Так, тут сверху, это все понятно. А щетки, наверное, нету. Щетки, наверное, нету. О, нифига, дефицитная ручка. Еще с этим, с кругляшком. Может, даже сегодня получится и запустить автомобиль. Вот такие дела. Также по гаражу, это со старых наборов головки тут. Все собрал в одну чеплашку. Ну, чтобы было так. Это-то переносной наборчик. У меня еще один есть, но он там в другой машине. Это я не знаю, может вставлю, как мы на рыбалку гоняли. Все. Вот таких 4 диска у меня есть литьевых. Вот надо будет на жигу. Ну, они страшненькие, но может подкрасить их, подмыть. На жигу, я думаю, пойдут. Такие дела. Вот так вот у нас происходит рыбалочка. Вот так вот. Красивенько, видите? Ты поймала что-то? А? И дальше. Раз закидывается. Ну бывает и такое. Я глаз поймал. Гегемору нахуй. Вот осталось поменять. Сейчас я отсюда выкручу стартер. А там будем видно. Вот, короче, снял. Ну тут вроде крутится. Вот, ну он что-то вообще другой. Этот вообще здоровый, тяжелый. Нифига себе. Этот, во-первых, легенький, хорошенький. Этот огромный, здоровый. Да. Короче, ребята, мучаюсь. Ни хрена не могу засунуть этот стартер. Он больше. И он просто тупо туда не влазит. Вот АвтоВАЗ. Я охренею. Попробую. Он упирается то ли в коллектор, то ли что. Сейчас попробую коллектор маленько открутить, чтобы он отпустился ниже. И может тогда стартер залезет. Не хватает вот ему что-то. Фу, уже намучился. Буду пытаться откручивать. Главное еще шпильки. Главное, что шпильки не выкрутились. Интересно, как так сделано все. Ну, тут явно меньше стартер. По нему прям видно. Блин. Главное, чтобы что-то получилось у нас. Потому что если не получится, то хреново. Так, ну ладно. Чуть-чуть попозже, он кошка. Ну, ребята, наконец-то засунул. Сейчас аж запыхался. Короче, его всяко разно крутил. И то как-то кверх ногами вставил. И, ну, короче, получилось. Сейчас буду прикручивать. Спешно поменял стартер, подключил все провода. Сейчас принесу аккумулятор. Подкачаем бензина. Подкачаем бензинчика, чтобы было.
Сейчас бегаю за аккумулятором. Маслица есть. Двигатель все равно капут. В принципе. Но есть, ладно. Так, подкачаю бензинчика. Ой, оно очень давно не заводилось. Так, тут у нас через проводки. Сейчас подключу через проводки. Я еще не пробовал, будет она. Крутить будет? Нет, я еще не пробовал. Нажимаем сцепление. Вот так стучит двигатель. Нифига она, блядь, с полтысячки запустилась. Охренеть. Такой двигатель хороший. Был взял, сука, застучал. Ни хрена, блядь, с полтысячки запустилась. Охренеть. Охренеть. Давление масла вообще что-то не показывает. А, о, стукнул, показывает. Фига, с полтысячки, вот реально, блядь. Температура на нуле лежит. Ну стучит, ребята. Это двигатель. Работает от часики. Не стучит двигатель. Один двигатель, но еще колбасит. Двух один надо собирать двигатель. Зарядка есть. Не, ну как запустилась она, стояла сколько месяцев. Охренеть. Я в шоке, ну запустилась. Вот что это. Спидометр дергается. Вообще. Ну вот застучал двигатель. Вот такие вот дела. Благодаря этому гайковерту снял двери. Вот. Начинаю вдавливать крыло. Так что сейчас буду пытаться его снимать. Снимаю молотком и зубилом. Потихонечку получается. Гайковерт нормально все открутил. Ну, в следующем кадре включусь. Вот, снял крыло. Сейчас буду устанавливать вот это.
новенькая. Это вот у меня старенькая. Вот, короче, прихватываю тут уже крыло. Вот так уже выглядит обычным электродом. Вот. Обычными прихватками. Держится все очень довольно-таки. Но явно лучше, что было. Вот такие вот дела. Конечно, и результат покажу. Вот так еще тут простукиваю, провариваю. Местами, конечно, прожигается. Но вроде тут надо все подгонять еще. Я так пока спереди тоже тут чисто так капну. Ну сейчас будем подгонять и смотреть. Вот, короче, сделал. Так она тебе сейчас выглядит. Ну, еще стучит двигатель. Еще надо сюда стопарик поставить.